В тот после долгой тягостной разлуки миг по воле судей показались они рядом. Лишь на мгновение соприкоснулись руки их. Тела вдруг обожгло, как будто ядом. Несмертным ядом паука или змеи, который убивает понапрасну, а сладострастным ядом вспыхнувшей любви, которая спустя года все тлеет, но не гаснет. И память, словно в старое кино, опять вернула в юность, трепетно сердца волнуя, и как тогда ее он начал обнимать. Сомкнулись губы в горько-сладком поцелуе. Сердца разлукою насытились сполна. Он ей сказал: «Тонул в вине от горя я, а я, как птица в клетке», — молвила она. Такая вышла с ними в жизни аллегория. Текли минуты, шел за часом час, чтоб с головой в свои желания окунуться. Всю ночь они своих не закрывали глаз, боясь поверить в чудо и боясь проснуться. Он поутру ее, как раньше, провожал домой. Она весь путь не прекращала улыбаться, ведь этой ночью он назвал ее судьбой. Не суждено им больше в жизни расставаться.